Здравствуйте, мы представляем гимназию-интернат имени Касима Оскаровича Дулиткидеева. Мы здесь впервые. У нас дебют, не судите строго. Но наши портреты будут самые лучшие. А ваш портрет когда-нибудь писали? Дружеский шарж было дело, а так, чтобы прям позировать, не припомню. Конечно, попадала, да, в какие-то, даже не объективы, а на полотна профессиональных художников. Но вот как-то с ребятами еще не имел общения. Здравствуйте. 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 Здравствуйте, Олег Валерьянович. Я Амина, и я сразу же хочу вас ознакомить с правилами нашей программы. Все очень просто. Мы вам задаем вопросы, вы на них отвечаете. В конце программы вас ждет сюрприз. Вы можете забрать один из понравившихся портретов как подарок. Как ваше настроение? Замечательно. Так прям все выпалило. Готов к тому, чтобы увидеть ваши работы. Надеюсь, получится у нас пообщаться. Так что все спокойно, не переживайте. Все у нас должно получиться. Спасибо. Олег Валерьянович, когда вы сочиняете музыку, что творится у вас в душе? Сразу зайдем так вот, да? Вопрос непростой. Трудно сказать, что происходит, когда ты занимаешься вообще любой творческой деятельностью. Знаете, как этот великий писатель говорит, что писать, нужно каждый день писать. И так что же касается композиторов, и, собственно, когда нету практики заниматься даже аранжировками, и просто, то есть практика, так же, как и с кистью, она пропадает. Поэтому труд, наверное, все равно основополагающая вещь, которая касается любого творческого процесса. Здравствуйте, меня зовут Камила. Мой вопрос: когда вы поняли, что музыка — это ваша? Тоже не очень простой вопрос. Я до сих пор не всегда уверен, что это мое. Хотя уже занимаюсь музыкой там добрых, наверное, почти 5 лет. Наверное, даже когда я учился в музыкальном училище, я еще не думал, что буду профессиональным музыкантом. Повезло с профессией, потому что я люблю свое дело, и до сих пор я нахожу в нем что-то новое, интересное. И это, мне кажется, такой большой стимул вообще для того, чтобы жизнь не стала серой, чтобы эти краски, которые, надеюсь, вы щедро поделитесь своим белым листом бумаги, они, как жизнь играет как минимум в профессии. Поэтому, мне кажется, я не всегда уверен в каких-то вещах, но вот музыка, наверное, приходит периодически ко мне. Знаете, в 6 лет это было первый раз, мне кажется, когда я встал на стул и спел песенку, и сказали «артист». Потом было много гонений на меня от соседей. Потом были разные музыкальные инструменты, гитара. Потом я играл в группе на всех музыкальных инструментах. Барабаны, клавишные. И хотел быть рок-исполнителем. Это было, видимо, очень модно тогда. Потом меня перекинуло уже в другую стезю. Это более профессиональная деятельность. Знаете, как это удивительно случилось, что просто моя знакомая девушка, это она в вашем возрасте, случайно встретила меня на улице, а я ее не видел приблизительно год. Я спросил: а ты где сейчас? Она говорит: а я в музыкальном училище. А я, собственно, не планировал поступать в училище, и так сложилось, что какие-то случайные моменты я пришел поступать, и, видимо, понравился педагогу, меня взяли, и потом уже пошли другие учебные заведения, было несколько, было училище, была консерватория в Казани, была консерватория в Германии, и, собственно, и до сих пор я постоянно учусь. Здравствуйте, мое имя Агнета, и я бы хотела узнать, были ли у вас какие-то кризисы в вашем творчестве, и что вам помогало двигаться дальше? Конечно, безусловно. Мне кажется, что вообще любой путь творческий, он должен состоять из ошибок. Когда ты думаешь, что это провал полный, что это крах, а жизнь показывает, что, может быть, вот именно это тот урок, который надо было освоить, чтобы как-то поменять или добиться большего. Просто на своем примере знаю, что очень много моментов каких-то, когда ты вдруг там что-то там случается неприятное в твоей жизни, или там с работы, или там какие-то перипетии, что там не срастается. В итоге, вот простой пример.
когда я поехал в Германию за машиной, она мне сломалась. Мне пришлось оставить машину, уехать, там долго заниматься визой. Но потом я приехал и за машиной и решил попробовать свои силы в учебе. Поступил и начал учиться в Германии. Также, например, ну, это такие моменты, которые кажется, что все плохо, на самом деле не так. Потом также было, что я приехал в Уфу, допустим, случайно достаточно. И решил сыграть концерт, меня позвали. Мне казалось, что, может быть, жизнь так или так сложится. Но вот эти случайности, эти провалы, они заставляют, во-первых, учиться. И, мне кажется, одна такая вещь есть, одна маленькая ремарка, что вот эти трудности, они должны, знаете, что делать? Они должны закалять. Им нужно какую-то злость иметь и желание сказать себе, что ты можешь чего-то достигнуть, и тогда, мне кажется, все сложится. А если этого не происходит, то надо просто не опускать руки, как в вашем случае, а пытаться дальше что-то делать. Да. Здравствуйте, меня зовут Искандер. Олег Валерьянович, с чего начинается музыка? С чего начинается музыка? Ну, музыка начинается, естественно, со звука. Это то же самое, что первичная музыка, с ритма и, наверное, пристрастие каждого человека, потому что редкий человек не интересуется музыкой вообще. Просто она очень разная. Есть классическая музыка, есть джазовая, есть популярная музыка, которая тоже имеет массу направлений. И очень тоже мне непонятны люди из профессионального музыкального сообщества, которые говорят, что вот современная музыка, она плоха. Нет, мне кажется, есть плохие исполнители, но то есть это все вот нормально интересные стили. Пусть это будет R&B, там, я не знаю, или какой-то хип-хоп, но это тоже может быть достаточно интересным, если это сделано с душой и профессионально. Поэтому музыка, она свойственна человеку. Потому что, знаете, как есть шоу даже из того, что вот люди начинают стучать просто или стукать ногой, и плавно, когда это делает несколько человек, то это можно сказать, что это тоже какая-то музыкальная форма. И мы постоянно находимся в зоне музыки. То есть она где-то... Вот, у меня она вообще всегда там начинает в голове что-то просыпаться, какие-то мелодии. Или, например, когда я работаю с оркестром, это, знаете, какое остаточное явление. И ты чуть ли не до следующей репетиции, этот кусок музыкальный, он тебя где-то все равно сидит в тебе, он тебя не отпускает. Или когда ты занимаешься студентами, то тоже это как-то такой момент. А для вас, может быть, это как-то иначе, но музыка, слава богу, что мы имеем уши. Имеющие уши да услышат хорошую музыку. Спасибо. А вы говорили про современную музыку. А кто вам нравится в современной музыке, кто вам абсолютно не нравится? Абсолютно не нравится, я их не знаю. И, к сожалению, я не запоминаю, наверное, сейчас имена какие-то, то есть, ну какие-то более-менее известные, я их вижу, потому что когда я был более молодым, допустим, я, конечно, там знал там, десятку там топ-10 модных исполнителей, потому что казалось это интересным. Сейчас, может быть, нет, я не слушаю, может быть, популярную музыку, но для меня первый критерий — это если музыка интересная. Или, как минимум, есть какой-то стержень в человеке. Потому что бывает, что, может быть, совершенно там 3 аккорда человек играет, но он настолько брутальный или настолько что-то в нем есть какая-то такая персоналка, что хочется это послушать. Поэтому даже вот не буду говорить, в джазе, может быть, я какие-то могу имена назвать, но в популярной музыке. А вот вы начали увлекаться музыкой. Как на это отреагировали ваши родители? Поддержали ли вас? И тяжело ли вам было сепарироваться от них? Что делать от них? Сепарироваться? Ну... Сепарироваться? Угу. Ну, начнем с того, что мои родители много от меня не ждали, потому что учеба у меня была такая средняя, не сказать, что плохая. Потом я был второй ребенок в семье и много в детстве болел. И мама уже говорила, главное, чтобы хоть здоровый был и хорошо. И было удивительно, что я вдруг в возрасте 13-14 лет сознательно сказал, что я хочу заниматься музыкой, я хочу такую профессию выбрать. Они
не сказать, что были шокированы, но просто надо сказать, что у меня в моей родне нет профессиональных музыкантов, и эта область, она, конечно, такая для них такая загадочная, закрытая. Это мне помогало, конечно, что делать? Там, можно было читать книжку, делать вид, что ты занимаешься. Или, например, играть на инструменте, а родители говорят, все, закрывали дверь, хотя я мог там что-то, вообще какой-то ерундой заниматься. Они сказали, нет, у нас сыночек занимается. Но вот они трепетно относились к моему выбору, за что им очень благодарен, потому что это были мои ошибки, мои решения. Уехал я достаточно рано от родителей, когда мне было 18 лет. По нынешним меркам достаточно рано. Потому что я поступил в консерваторию в другом городе, и, собственно, началась моя вольная студенческая жизнь. И слава богу, что мои родители живы до сих пор, я чувствовал всегда их поддержку, потому что времена были такие достаточно непростые в материальном плане, да, там были такие перетурбации, касающиеся страны, всего окружения. Я вот как раз не видел всех этих трудностей, этой чернухи, которая была в 90-х, потому что был очень молод, мне казалось, что всю жизнь прекрасна. И вот, не знаю, моя юность была достаточно интересной, насыщенной. Также и студенческие годы, которые тоже, мне кажется, самые яркие должны быть. Поэтому я не очень понимаю молодых людей, которые сидят дома, потому что в жизни раз бывает 17 лет, и также в жизни раз бывает 18, 19 и 20. А после уже иного возраста этот запал пропадает. Поэтому, мне кажется, надо всегда пользоваться тем, чтобы пытаться добиться чего-то, но не забывать про родителей. Спасибо. Трудно сказать, что происходит, когда ты занимаешься вообще любой творческой деятельностью. Я до сих пор не всегда уверен, что это мое. Хотя уже занимаюсь музыкой там добрых, наверное, 30, почти 5 лет. Музыка, наверное, приходит периодически ко мне. В 6 лет это было первый раз, мне кажется, когда я встал на стул и спел песенку, и сказали «артист». У меня такой более сказочный вопрос. Если бы у вас была волшебная палочка, что бы вы загадали? Трудный вопрос, потому что я всю свою сознательную жизнь пытался, наоборот, не думать об этом, потому что, знаете, в юности бывает, что вот если бы, вот тогда бы, и вот этот момент, эта приставка «бы», она, с одной стороны, конечно, мечтательный, она, может быть, какой-то созидательный характер носит, но потом, мне кажется, что реалии, они требуют не волшебную палочку, а умение и усердие, и желание добиться цели. Если бы у меня была палочка, то я бы, наверное, очень удивился, но сначала просто бы попробовал какие-то элементарные вещи, понял, что она работает, а дальше бы встал бы в ступор, наверное, вошел бы, потому что как-то мне показалось, что я бы ничего не хотел улучшать пока в своей жизни, хотя очень много аспектов, которые касаются лично меня, которые, конечно, требуют вмешательства волшебных сил. Ясно. Спасибо за ответ. К какой субкультуре вы относили себя в молодости? К какой субкультуре относил себя? Много я пробовал. Во-первых, у меня был хороший друг, который играл рок-музыку. И надо сказать, что вот этот стык времен, когда вдруг прорвало и появилась новая музыка, появились хиппи, появились рокеры, панки. И это казалось, конечно, что-то такое совершенно невообразимое после постсоветского периода. Это сейчас можно молодым людям, девушкам там что-то красить волосы, там что-то такое, стричься коротко. А раньше это вызывало просто сильное отторжение и какие-то там не те брюки уже тоже у сверстников там вызывали вопросы. Поэтому я знаю, что мой, например, друг-рокер был бит много раз за то, что просто имел длинные волосы, но он все равно
преданно ходил на репетиции и любил эту музыку. Нет, я, конечно, какие-то там козу делал, что-то одевал кожаную куртку, но, наверное, все, на этом ничего такого со мной не происходило. Поэтому потом я стал чувствовать себя все-таки ответственным, потому что моя юность оборвалась достаточно рано, потому что я женился и сразу стал отцом молодым. И там уже к какой субкультуре относился, мне трудно сказать. Поэтому, ну вот, и до сих пор я чувствую, что я отношусь, наверное, к какой субкультуре. Хотелось бы все-таки музыкальное сообщество, которое вот уфимское, я, наверное, себя к нему отношу. Спасибо за ответ. Здравствуйте, меня зовут Агния. У меня вопрос. Как вы считаете, если бы вы не связали свою жизнь с музыкой, кем бы вы были? Трудно сказать. Есть такое желание, особенно очень модная тема этого машин времени или возможности сделать все по второму кругу, пройти, да, свою жизнь. И, конечно, это всегда очень весело наблюдать, как это происходит в кино. Не знаю. Все равно мне кажется, что больше вижу себя в каких-то творческих профессиях. Мне бы, может быть, хотелось попробовать себя в какой-то театральной области. Причем не обязательно быть актером, как это обычно молодые люди все хотят. Может быть, хотелось бы что-то заниматься, может быть, писать пьесы, там что-то заниматься в этой области. Может быть, там какое-то режиссирование, потому что, например, вот я работаю дирижером, это то же самое в какой-то плане. Это умение собрать людей и что-то срежиссировать, но только в музыке. Мне кажется, это бы у меня получалось. Получалось и другая. Я занимался бизнесом с этим. Это был такой период небольшой. Пытался, потому что, да, было не так все просто в 90-е годы. Может быть, я, не знаю, видел уже себя бизнесменом. Нет, потому что у меня стала дилемма. Либо я занимаюсь музыкой, либо я ухожу отовсюду и иду работать в офис, продавать квартиры. Это мне казалось очень печально, хотя надо было кормить семью, но я выбрал музыку, да. Что для вас джаз? Это просто музыка или что-то еще лучше? Джаз — это свобода и свобода в выражении и свобода в музыкальном восприятии. И сейчас мне кажется, что это очень помогает и в классической музыке. Ваше поколение почему-то, мне кажется, немножко так осторожно относится к этой музыке. Очень многие люди не понимают, почему они любят эту музыку. Ну, приходит, вдруг понравилось. Да, конечно, когда из всех чайников звучит какая-то мелодия, она, ну, ложится в подкорку, и начинаете ее любить. Но, тем не менее, если вдруг вы приходите на концерт, и там играет какой-то джазовый музыкант, и вдруг ты чувствуешь, что что-то непонятное, но какая-то атмосфера немножко другая. И вот и такое ощущение, что вот эта музыка, может быть, она тебе близка. Поэтому как-то так вот мне очень хотелось быть похожим на этих ребят, и потом у меня просто появилась эта возможность. И поэтому я считаю себя счастливым человеком, потому что я как бы зарабатываю деньги тем, что мне нравится. Поэтому играю не только джаз, а и классическая музыка также, она накрывает, если вот ты чувствуешь, что какое-то единение и какое-то понимание того, что вот это как раз для меня. Поэтому, мне кажется, не надо стесняться слушать разную музыку и пытаться просто искать для себя. Потому что это всегда это настроение. Мой вопрос. В чем ваша сила? Моя сила? Да. Моя сила. Такой непростой вопрос. Но она, безусловно, какая-то есть, определенно. Начнем с элементарного. В спортзал я хожу, продолжаю ходить в спортзал, что-то такое выжимаю. Но основная сила, мне кажется, в умении собрать людей и сделать какой-то проект или сделать так, чтобы люди, которые, допустим, приходят на концерт, поняли, что вот именно музыка — это что-то такое божественное, может быть, так вот. Как вы воспитываете своих детей? Как воспитываю? Да. У меня 3 детей, и у меня достаточно большой промежуток между ними. Как говорится, раз в 10 лет
у нас в семье появляется новый малыш. Поэтому моей младшей дочке уже больше 10, поэтому с опаской смотрит моя теща на то, что появится ли у нас еще один малыш. Надеюсь, 3 детей достаточно. Но воспитание — это вообще такой непростой процесс. Конечно, очень хочется увидеть в них воплощение своих желаний, но этого никогда не произойдет. Надо, чтобы они сами захотели чего-то добиться и, может быть, только помочь им. Я вот опять вспоминаю пример своих родителей и думаю, что, с одной стороны, вроде все это сам делал, с другой стороны, понимаю, что где-то так незаметно родители помогали, подкладывали подушку там, где ты мог бы упасть, или там, словом, и не только там финансово. Вот я бы хотел быть таким же, наверное, родителем, но, с другой стороны, хотел бы все равно быть каким-то товарищем и другом, что уже достаточно трудно бывает. Можно? Вы когда-нибудь интересовались японской, может быть, корейской, ну, в общем, азиатской культурой? Или, может, у вас кто-то из детей этим интересуется? Очень интересная культура. Я не был в Японии, был в Корее, в Сеуле. И очень интересные люди. И я действительно приехал там 2 недели и сразу, во-первых, нашел ученика, поиграл в нескольких клубах. Причем ходил там в джазовый клуб, познакомился с достаточно большим количеством людей. И, знаете, Каннам, есть такая, знаете, Каннам стайл. Это, на самом деле, это такой район в Сеуле, Каннам, где самые там такие улицы достаточно богатые. И там тоже находится клуб одного моего знакомого. И там тоже я играл. Другое восприятие, другой менталитет. Это то же самое, что когда мы на них смотрим, они нам кажутся все на одно лицо, а они то же самое говорят про европейцев. Да? Вот эти все на одно лицо. И, конечно, очень интересная японская культура, безусловно. То есть я люблю каких-то японских писателей, читал с корейскими, нет, ну я корейский, наверное, кинематограф мне интересен. Причем тоже история. Нас приводили в гости к одному корейцу, у него русская жена. Он очень долго рассказывал про то, как чудо становления корейской культуры. Потому что в какой-то момент, надеюсь, то же самое произойдет у нас в России с кинематографом. Они просто запретили больше, чем 20% зарубежных фильмов показывать себя. И такой был всплеск кинематографа. И сейчас, мне кажется, корейский кинематограф занимает достаточно серьезную такую нишу. Ну, аниме не моя стихия, но, тем не менее, какие-то мультфильмы я смотрел. И, безусловно, там есть что-то очень интересное, захватывающее. У них совсем другой взгляд, во-первых, на жизнь и на смерть, что сразу же дает понимание другой культуры. И, мне кажется, это очень здорово, что мы такие разные, что нам есть чему поучиться, на что посмотреть. В юности бывает, что вот если бы, вот тогда бы, а дальше бы встал бы в ступор, наверное, вошел бы, потому что как-то мне показалось, что я бы ничего не хотел улучшать пока в своей жизни, хотя очень много аспектов, которые не касаются лично меня, которые, конечно, требуют вмешательства волшебных сил. Вы все время говорите про разные страны. Так в скольких странах вы побывали и сколько языков знаете? Сейчас попробуем посчитать. Но я в Европе очень много был, потому что я жил в Германии. Знаю, к сожалению, забываю. Ну, сначала я учил, пока попал в Германию, английский начал учить. И только потом, когда уже поступал учиться, начал учить немецкий. Да, я могу говорить на английском и на немецком, хотя не могу сказать, что я, скорее всего, даже если мне скажут, что говоришь швейцарского, я понимаю, конечно, и могу поддержать разговор, но это требует времени. Сейчас у меня предстоит тур, например, там с итальянским всемирно известным вокалистом Алессандро Сафино. Я вот знаю, что мне надо сейчас взять, сесть и вспомнить язык. И вообще язык это такое работа для ума, мне кажется. Как математика, язык надо учить. Мне кажется, это очень правильно. Да?
Какими бы 5 эпитетами вы бы могли себя описать? 5 эпитетами. Ну, конечно, на ум приходит сразу скромный, красивый, обаятельный, но я бы не стал этого говорить. Это так, чтобы поднять вам настроение. 5 эпитетов. Во-первых, мне кажется, что это никак не моя работа. Я бы себе сказал, себе лично, да, ленивый, неусердный и какие-то такие вот, такие в скобках мотивирующие термины. А какие-то другие люди скажут что-то другое, но мне кажется, что о себе говорить должен не сам человек, а люди или окружение, как минимум. Поэтому все-таки скромность – это тоже хорошая штука. Спасибо за ответ. Давайте. На какой музыкальный инструмент похожа ваша жена? Супер вопрос. Сразу же тут надо понимать, ассоциативное мышление надо включать или какие-то ментальные звуки. Наверное, по характеру и по возможности держать все в своих руках, наверное, на орган больше похоже, такой монументальный, но где-то похож, наверное, на саксофон, потому что он достаточно эластичен и имеет такие необычные формы. Трудно сказать. Хотя моя жена профессиональный музыкант, она пианистка, поэтому, может быть, да, где-то она похожа на фортепиано. У нее все, собственно, весь мир состоит только из белых клавиш и из черных. Точно. Скорее всего, на фортепиано. Подловили. При каких обстоятельствах вы познакомились со своей женой? Мы учились вместе в консерватории. Я даже припомнил наш момент первого знакомства, когда мы учились в консерватории в Казани. И, знаете, я был уже на 2-м курсе, она на 1-м. Надо сказать, что в тот период времени не было никакого мобильных телефонов. И, знаете, такое 4-этажное здание, и внизу у вахтера находится один-единственный телефон. И периодически вахтер, когда ты доходишь в здание, говорит: поднимитесь, позовите там Петрову Машу там, с 5-го этажа, хотя там 4 всего было этажа, неважно. И вот я, собственно, пошел звать мою будущую жену к телефону и обратил внимание. Потом позднее так получилось, что я познакомился с ее соседкой, и долгое время ее соседка думала, что я хожу к ней, но жена была уже точно уверена, что на самом деле я хожу в гости не к соседке, а к ней. И после достаточно непродолжительного знакомства, наверное, меньше года мы были знакомы, я предложил руку и сердце. И до сих пор, собственно, уже 30 лет, страшно сказать, нашему браку. Жениться молодыми – это 2 варианта. Либо долго не прожить, либо, наоборот, тогда уже притереться друг к другу и жить до старости, чего я собираюсь делать. Да. Есть ли у вас девиз по жизни? Девиз по жизни. И это пройдет, наверное, скорее всего. Вы надеетесь, что все в этом мире быстротечно? Да, оно так и есть. К сожалению, я вот живу такими периодами, когда ты вот готовишься, вот сейчас будет какое-то мероприятие, ты питаешь надежды, что вот оно что-то такое тебе даст. Оно проходит, ну и, может быть, ты недоволен результатом, или, например, как-то, может быть, не так восприняли там твою игру. Или ты, например, рассчитываешь, что какой-то будет отклик. И это, когда этого не происходит, вот и уже период юности прошел, я сейчас знаю, что и это пройдет, но, тем не менее, жизнь надо просто продолжать заниматься своим делом. У вас бывают минуты творческого кризиса? Бывают часы, бывают дни. Но не хотелось, чтобы были недели, потому что это уже такое чревато. А, конечно, бывают без кризиса не может быть каких-то взлетов. Это нормальное явление, это должно быть.
кризис, он, безусловно, помогает. Как и люди, которые... Не все должны быть дружелюбны вокруг тебя. Я выяснил. Есть люди, которые могут питать тебе не совсем, может быть, хорошие чувства, но, тем не менее, знаете, как это... Такая писательская фраза, конечно, что надо любить своих врагов. Хотя такого пафосного слова «враг» я не могу представить себе, но, по крайней мере, люди, которые мотивируют тебя продолжать развиваться и как-то конкурировать и добиваться успеха. Поэтому все это должно быть. И кризис тоже. О какой машине вы мечтаете? О какой машине? Я помню, когда где-то в возрасте подростковом мне так хотелось, чтобы у меня была большая черная машина. Первая моя машина, такой маленький Ford Escort, который я гнал из Германии, который сломался у меня в Германии, который я там купил, переплачивал и растамаживал. В общем, это такая тоже целая история. Но я пригнал, продал. Это была маленькая машинка. Плавно я менял машину, не знаю. Я, конечно, наверное, с удовольствием сел бы на каком-нибудь Феррари, Ламборджино, просто прокатиться. Ну, мне кажется, знаете, как в фильме в хорошем. «Курьер». Если не смотрели, там такой есть эпизод, когда главный герой подходит к своему товарищу и говорит: о чем ты мечтаешь? Он говорит: ну, о куртке. Говорит: зима на носу. Он снимает куртку, дает ему: мечтай о чем-нибудь большом. Вот мне кажется, машина это, ну, вот на данный период времени, мне кажется, это такая достаточно приземленная мечта, хотя, то есть она у меня есть, там как раз вот большая черная машина, может быть, это только я сейчас подумал, что я, наверное, о ней мечтал когда-то. А сейчас, когда она есть, мне кажется, что это само собой разумеющееся. Хочется мечтать о чем-то другом. Какие вкусы, запахи или песни ассоциируются у вас с детством? Детство настолько разное. Если говорить про какой там, про пионерский возраст, это, там, наверное, «Крылатые качели». Это первая песня, которую я научился играть на фортепиано. Еще перебирать вкусы. Я не знаю. Нам, видите, трудно вам, например, представить себе, что какие-то, например, бананы и какие-то маракуйи и всякие прочие фрукты я уже пробовал. Ну, банан, кажется, пораньше, когда уже был женат, потому что у нас не было. Например, когда шоколадку «Баунти», по-моему, пробовал лет в 18, потому что не было у нас каких-то таких. Были другие вкусы, да, были какие-то карамельки от бабушки, которые тоже можно вспомнить. И, конечно же, там лесные ягоды. Вот это незабываемый вкус, который вот он однозначно из детства. Олег Валерьянович, если бы вы были супергероем, то какие были бы у вас суперспособности? Давайте думать. Мне бы хотелось бы уметь перемещаться. Потому что часто столько времени мы тратим на перемещение, что постоянно приходит в голову эта мысль, что как же люди до сих пор не придумали быстрого перемещения. Как бы мы сэкономили много времени, как бы мы могли бы посмотреть в этом мире. Вот какая-то такая суперспособность мне бы не помешала точно. Вы любите фотографироваться? Да почему нет? Тогда давайте сделаем селфи. Давайте. Мы к вам подойдем. Так, давайте так, чтобы все были. Ниже как. А то у нас получается... Все. Надо было вам, да, встать как-нибудь с двух сторон, чтобы мы все Идем влезли. сюда, ближе. Ну, я в Европе очень много был, потому что я жил в Германии. Да, я могу говорить на английском и на немецком. И вообще язык, знаете, это такое работа для ума, мне кажется. Как математика, язык надо учиться. Мне кажется, это очень правильно. Олег Валерьянович, а какого цвета счастье? Однозначно цветное. Счастье должно иметь много красок. Ярких, сочных, как ваши рисунки. Спасибо вам за ваши ответы. А теперь мы предлагаем вам посмотреть наши рисунки. Вот, собственно, ради чего я здесь. Конечно же, с удовольствием. Давайте. Как мы начнем смотреть?
Мне сегодня очень понравилось общаться с нашим гостем. Он очень интересная и разносторонняя личность. Он отвечал очень искренне на все вопросы, а изобразила я его просто карандашом. Он очень разносторонний человек, очень связан с культурой. А нарисовал я его разноцветными красками, как смог. Уж извините. Ну, что же, человек Как мог. однозначно произошел от обезьяны, так что я, в принципе, не питаю никаких иллюзий по поводу своей внешности. О, интересно все. Мне понравилась его история жизни, как он пришел к тому, чем сейчас занимается. Работу свою выполнила акварелью, и задний фон был сделан не случайно. Я хотела изобразить ту музыку и жизнерадостность, которую он излучал. Ну как? Ну, вот. Ну что же, все интересно. Ну какие все молодцы. Мне вполне себе понравилось, это было очень интересно для меня, все-таки первый опыт, и он принес достаточно приятные эмоции. Для меня он показался достаточно серьезным, но при этом очень жизнерадостным человеком, поэтому я постаралась передать его энергетику через свой портрет. Я пытался изобразить, как он дирижирует, так скажем, оркестру, но произошло вот это, мне не хватило времени, и я не смог смешать бежевый цвет. Вот, старался. Я, наверное, склонен к этому. Тут остренький носик мне больше и более похоже все-таки. Хотя мне понравилась веселая обезьянка тоже, но я бы взял ее, но все-таки говорить, что это я, будет не очень уместно. Поэтому я выбираю победителя. Он отвечал очень открыто, в то же время по-философски. Я многому чему научилась. Мне показалось, что гость очень харизматичен, и мне понравилось его рисовать. Спасибо большое, что он выбрал именно мою работу. Спасибо вам большое за вопросы. Мне было очень интересно с вами пообщаться. Хотя, конечно, у нас с вами вышел монолог. Я надеюсь, что когда вы подрастете, вы позовете меня. Я с удовольствием сяду и буду задавать вам вопросы и попробую себя в качестве художника. Так что всего хорошего, спасибо, до новых встреч. Спасибо. Все. Ну, какой остальной. Портреты еще и открепляем. Что, портрет еще, да, берем? Спасибо. Получился действительно такой большой длинный монолог. Мне бы хотелось, чтобы было больше, может быть, такого диалога, общения. Но в целом таких хороших светлые лица, очень приятно их видеть.